Віктор Павлович Петреченко, ветеран війни, його прирівняно до учасника бойових дій Великої Вітчизняної війни. Народився у Харкові у 1933 році. З восьми років пізнав, що таке голод, холод та бомбардування. Батька Віктора Павловича, Павла Архиповича Петреченка, було призвано до армії 23 червня 1941 року. Але про його подальшу долю сім'ї більше нічого офіційно не відомо. У 1945 році звістка Золочевського райвоєнкомату засвідчила, що батько Віктора Павловича Петриченка вважається безвісті зниклим. Сам Віктор Павлович, переживши весь жах війни, був призваний до лав Червоної армії у 1952 році. Майже п'ять років прослужив у бойових частинах Балтійського флоту у бригаді тральщиків. Він виконував важливу місію. Розміновував післявоєнний водний простір. И с первого дня я ощутил, что такое война, потому что через Днепр был мост в Киеве и в Каневе. И мы как раз находились в это время, в 1941 году, в Каневе. И когда Киев бомбили без объявления войны, и бомбили Киев, то есть Каневский мост, и я сразу там увидел и смерти на второй день, и все остальное. Мне было, ну, считайте, 8 лет вот, тогда. И когда нас эвакуировали, не насильно, но предложили, потому что, говорит, вы хотите, чтобы немцы вас повесили, потому что отец был военный сам. Нас вывезли на станцию, и ночь мы там сидели, и когда начало смеркать, начало бомбить. И обратно раз, разбомбили нас, и от этого мы с Канева до Полтавы ехали 14 суток, потому что только состав составят после бомбежки, <свят> и обратно нас отправляют. Таким образом, 14 суток. Но дело в том, что мы обратно же попали под Харьковом в оккупацию, вот, и там и остались. Я еще успел пойти в школу, но школу на третий день закрыли, так как уже канонада <свят> фронта подходила ближе. Вот, и так я остался в оккупации. И дело в том, что я уже видел и смерти, и начала войны, и военные действия, я был, так сказать, это. И ко мне сразу друзья, и мы начали, так сказать, ходить, знакомиться с местностью, и обнаружили склад боеприпасов, обмундирования и все. По-видимому, оставлен был для организации партизанского отряда. Мы начали там, так сказать, ну, знакомиться с находящимся там. Подъезжает полуторка, Выходит офицер, и несколько там было с ним военнослужащих наших, советских, и он нас погнал. А потом говорит, нет, ребятишка, настроя было. Вернитесь назад. Вам придется очень туго, потому что во время войны вы попадаете в оккупацию. И он нам послал своих на выполнение своих заданий. Это были люди, которые уничтожали все стратегические объекты, которые взрывали, чтобы немцам не достались. И он нам как преподал 4 часа, вот, преподнес в университет, и он мне на всю жизнь остался. И разминирование, и это, гранат, это, гранат любых типов, и немецких, и наших, и противотанковых мин, и противопехотных, и стрелять, и кидать гранаты. Мы это все получили. И пришлось использовать, и я потом уже, когда Харьков освобождали два раза, вот, ну, Харьковскую область, и я же находился, я уже, так сказать, обращался с минами любого типа, и ловушки, и растяжки, и противотанковые, и противопехотные. Пришлось даже, я видел, когда немцы минировали заезд в этот золочек где мы были под Харьков, 40 километров, и они заминировали. И танки наши, когда прорывались после курской дуги, вот, то начали взрываться наши танки а мы были вот это с моими друзьями, там в одном укрытом месте мы им всегда ховались, там ни власти, ни немцев, никого не было. И видели, как они минировали этот подъезд через железную дорогу, через переезд. И когда три танка, нет, два сначала взорвалась, они прекратили на следующую ночь, они обратно возобновили. Но за это время я успел уже им показать, потому что я видел и запомнил, как они первую мину ставили, а потом размечали, потому что они по картам минируют. Вот. И я первую мину разминировал противотанковую, и пошли остальные, и пропустили мы это. Так что я ну, был знаком с этим делом. Когда уже призывали меня в армию, я значит, пошел в военкомат, потому что меня не вызывали, а моих однокашников уже, ну, годков, уже вызывали, некоторые уже пошли служить. Я зашел в четвертую час, майор Фролов был и его зам, капитан Мирзамамедов. Ну, заходи, заходи, до призывника. Да я говорю, не до призывника. чего ты пришел? Чтобы быть до призывником. Ну хорошо, хоть служить хочу. Это был 52-й год. И когда он сказал, что где ты хочешь служить, майор, я говорю, где самое тяжелее? Почему ты же так испытал все то, что самое-самое тяжелее в мире? Ну, я хочу, говорю, испытать себя до конца. И направили они меня во флот. Попала в Кронштадт. Вот э, спецотряд, вот, которые готовили, ну готовили, конечно, это, сейчас уже можно говорить, вот, но ну, нас готовили как смертников. Потому что мы вот на таких тральщиках, ну начинали мы на амиках, на американских, потом уже когда наши стали делать э, свои тральщики, вот я на них и попал. В Кронштадте я получил большую закалку в отношении воин, военного дела, вот, ну, все, все, и десантирование, и все, то, что надо, и защита, и рукопашные и нападения, готовили очень сильно. Поэтому мы тралили посевоенные минные поля, вот, на Балтике. Потому что вся Балтика, весь Финский залив был закрыт минами. И мы тралили вот это минные поля. Мы первую мину вытрали, когда выходили из Финского залива, ну мы же потраливали, чтобы... Ну корабли-то идут впереди наши, а трал это сзаду. Вот. вот почему по постановлению правительства и ну, государства нашего что мы приравниваемся как участники боевых действий во время Великой Отечественной войны.